Так, Не имею в виду, ну, я, я понял. Это, одна по этот же фарт тоже зависит. Если там ну, по... конечно, да, там знаешь, там полтора килограмма два, ты заработаешь, еще их останется, говорить. где ты заплатишь, и людям заплатишь, которые работают. Каждая помпа – это шесть человек. Плюс которая дорого оплачивает, которая стоит на плечи. Вот. работа помпы за день или за ночь, на зарплаты, на топливо, на пол, это порядка 400 присутствует. Да? Идет за танк зарплатами, с премиальными, с тем все. Фишки ставят? Есть, Или уже смысла нет никакого? Если работает программа, фишки не надо. Если в партизанском режиме, конечно, ставят. Угу. За район, тут очень большое количество поп, тут самый маленький билет был. Э, ну, они жаловались, что там выхлоп маленький, там 100, 200 грамм, 300 грамм. То есть здесь билет был 50 долларов. Mm -hmm. Ракетноски, а тут два, Просто шабаш полный, там начальник района до сих пор еще не назначен. Там милиция вообще может только заехать до реки, за реку приезжает, только потом случае, там кто-то убили, там залезали. там власти нет. Здесь мы пытались ее запустить, но с основными участниками переговорили, все были за, мы планировали, планировали, то ли 200, то ли 300, не помню, по памяти. И в район. 450 тут ерунда, тут одно место, место Ленчин, оно под Мордовскими, туда Мордовский за я не выкупили там стал, случай, там случайно их не место. ну вот, да, 5, я понял. Пять машин, вот всего Ленчин, тут одно место, больше Ленчин. Вот ну, четыре-пять машин, все. Э, так, здесь я математику нарисовал. Вот Демирецкий район, когда работал правом, было 30 машин. Был, Заречницкий, Сейчас